Там много вещей. Прям закрыла машину. Сейчас. А что она так замедляется? Вот. Так она стирает. Но это вещи мешают. Нет, это у нее режим такой. А если мы будем это очищать барабан, если сможем, то она тоже так будет крутиться? Конечно, у нее режим такой. Это она быстро стирает, когда выкручивает. Или когда сильно вода сейчас греется, поэтому она, понятно? Да. Сейчас вода греется в машинке. Там же пены стоят. Поэтому она так потихоньку работает. Потом она будет сильнее. А может вещи потом откроют это, чтобы я видел и эту машину, барабан? И здесь. Может, я даже загружу это видео в YouTube. Посмотрят. И здесь. О, вон вижу уже барабан.
Сейчас.